А знаете ли вы о музее храпа? Есть удивительные музеи в Германии, которые на первый взгляд кажутся немного странными. Один из них – музей храпа в Альфельде, посвященный популярному человеческому недугу – храпу. В стенах музея находится коллекция более чем из 400 различных средств и устройств против храпа. Необычная коллекция средств была собрана врачом Виртом, который долгое время специализировался на проблемах сна. В качестве музейных экспонатов представлены некоторые устройства, больше напоминающие инструменты для пыток, чем средства для борьбы с храпом. Маски для лица, состоящие из кожаных ремешков, применяемые для фиксации подбородка. Пушечные ядра, вшивающиеся под одежду американским солдатам, храпевшим по ночам, для того, чтобы они не смогли перевернуться на бок. Свеча для уха, не дававшая никакой возможности человеку повернуться во сне на бок и начать храпеть. Несколько полых трубочек, заполняемых различными эфирными маслами, очищающими проходы в носу, как только человек начинал храпеть. Специальные протезы для зубов, выдвигающие челюсть вперед. Штифты для расширения ноздрей и пропуска достаточного количества кислорода. Специальные электрические устройства, прикрепляющиеся к лодыжкам и запястьям, посылающие своеобразные импульсы. Также музей храпа, кроме коллекции противохрапных средств и устройств, содержит значительное количество архивных документов о храпевших знаменитых личностях. Уинстон Черчилль так храпел, что его жена была вынуждена спать десятилетиями в отдельной комнате. Композитор Йоганнес Брамс с молодости обладал счастливой способностью погружаться в сон в считанные секунды. Став старше, он мог заснуть во время званного обеда или в театральной ложе. В поздние годы Брамс безмятежно спал в венских кафе и был местной достопримечательностью. На него приходили смотреть туристы. Он храпел так, что стекла в окнах дрожали. А когда кумир Австрии заснул на дебютном выступлении Густава Малера, из-за храпа музыку было слышно лишь частично. Брамс знал об этой своей особенности, но ужас окружающих его только забавлял. Альберт Эйнштейн также страдал таким недугом, и греческий бог Дионис тоже храпел. Для того, чтобы посетители все-таки ушли с позитивным настроением из музея, были придуманы несколько коллекций кукол и мягких игрушек, издающих храпящие звуки.